Знаете, как это говорится? Чем бы дитя не тешилось, лишь бы не плакало. Зачем, как говорится, крутые игрушки, когда можно вот это вот ниточку дал и радости полные штаны. Бегают. Ходишь по комнате. Отсюда. Хотя, между прочим, когда купил плюшевую мышку, им тоже радовались, бегали, кусали ее. Пришлось зашивать 2 раза. Свирепые хищники.